Тихо. Расскажу я вам, друзья, как однажды с Галкой я с Галочкой пошел в лес прогуляться. А вы послушайте меня, не берите никогда в жизни то, чего не надо брать. Пойдем, милая моя, в лощу слушать соловья, соловушка свищет и поет. Галочка моя, ты радость, Галочка моя, ты сладость, рано или поздно ты поймешь. На дворе весенний месяц, май, молодость шептала, голодай, дай, дай. А вы не можете понять, как приходится страдать, когда нужно Галку убеждать. А вы не можете понять, как приходится страдать, когда нужно Галку убеждать. Да, за вашего мужа, за вашего отца и за дядю. Это для Ленки говорю. Это для Ленки. И для Кати. А где это... Юля? Как на Саратовском базаре шум и тарарам. Продается что угодно, барахло и хлам. Клерезина, простокваша и чего-то мне. И насчет спиртного тоже недостатка нет. Есть газеты, семечки каленые, сигареты. А кому лимон есть, а кому холодная вода? Пейте воду, дамы и господа. Ванька шпилит на гармошке, я разинул рот. Спекулянтки стал на ножку, слышу, идиот. Я хотел тут извиниться, но я не успел. Как меня послали дальше, а базар шумел. Есть газеты, семечки каленые, сигареты. А кому лимоны есть, а кому холодная вода? Пейте воду, дамы и господа. Сидит бабка на базаре и как будто спит. Собачонка ей в корзинку сделала визит. Все проклятая скотина съела в один миг. Загремели тут тарелки и раздался крик. Есть газеты, семечки каленые, сигареты. А кому лимоны есть? А кому холодная вода? Доченька, Лин, до дна. Я тут подхлопаю. За Женю, за моего братика. Все дружно сказали за братика моего. За сюрприз. Давайте, за сюрприз. Женечка у нас... Пейте воду, господа.